Пожалуйста. Да, Вы да, пожалуйста. что только позна познакомились с командой? Этот вот состав, который есть сегодня, он может играть сильнее? Он должен играть сильнее. Должен. Работа покажет. Потенциал приличных футболистов. Как бы костяк на данный момент команды. Это футболисты, которые играли на области в Кабалуберка. Они сыграли первый круг, поэтому функционально, мы плохо готовы. Плюс сыграны. Плюс мы увидели немножко новых людей из Белой Церкви и с области. Поэтому на фоне шахтера, я думаю, что было видно, что некоторые, некоторые ребята выпадали в плане несыгранности, в плане функциональной. Не то чтобы выпадали, просто где-то не хватало немножко на тех моментах, которые, наверное, шахтер пришел на сбор. Они целенаправленно готовились, а мы собрались только 4 числа, поэтому максимально пытались сейчас внимание уделить психологии, сдружить ребят, чтобы у нас был коллектив, чтобы они хотя бы первые две игры, первые две три игры бились, как любят вас говорить, чтобы сыграли дисциплинированно, чтобы сыграли организованно. Уже говорить о моментах там, развития, о моментах тактики, тактических, технико-тактических, уже будем чуть позже. В принципе, то, что мы договаривали с ними, перед о, игрой они выполнили. Э, думаю, заслуживаем все-таки сравнить. А, усиление <coughs> еще будет, а заявочная кампания до конца августа. Думаю, да, там, мы думаете? Да, мы сознательно заявили только. 15, 16, 16, 16 человек, 17 у нас Савчук Женя, это Белозерковский парень, он ждем трансфер с Польши, он должен был играть, мы его наировали центральным защитником, но в последний момент за два дня пришлось перестраиваться, поэтому, поэтому ждем пополнения в виде местных ребят, группа 3-4 человека сейчас с нами тренируется, немножко их надо подтянуть, у них большое желание, и я думаю, что скоро мы уже их тоже увидим или в составе. Или в конечно, до 31 числа мы аккуратно смотрим заявки, будем точечно смотреть, конечно, 2-3 человека, желательно, конечно, каждую линию по человеку усилить, но мы решаем несколько задач сразу. И местных футболистов подтягиваем молодых, поэтому, я думаю, что опытных уже не будет, скорее всего, а вот те ребята, которые сейчас самый сложный момент работали, и с ними будем работать и, конечно, добавим несколько это решу, у меня по сегодняшней игре. Обилие желтых карточек. Как-то вот странно было смотреть, что то ли 5, то ли 6 было. Ну, На две команды. Ну, все-таки. Мало? Или Нет, по-моему, много все-таки. Нет, я бы не сказал, что они были, да. Рабочие карточки. В принципе, когда начали уставать, это естественно, начали уставать, ребята, начали фалить где-то эмоции. Ну, я думаю, что все были рабочие, все футбольные карточки. Вот. Mm -hmm. грубости явных не было, поэтому нормально. Mm -hmm. Mm -hmm. Господа, еще вопросы? Владимир Якович, вопрос такой интересует. Mm -hmm. Дальнейший план футбольного клуба Астана Клуб? Задачи, задачи. Ну, в клуба, клуба задачи следующие. Я думаю, что попытаемся сейчас максимально, конечно, делить внимание первой команде, но и есть и вторая команда, которая будет играть на области, мы будем посмотреть ну, молодых футболистов. Задача развивать детско юношеский футбол в клубе. Есть возраста, которые играют на территории Украины по, по юношам, не 15, не 17, они начнут с осени. Мы чуть позже начнем уделять внимание и там, чтобы в конце концов попытаться выстроить структуру, чтобы было чтобы воспитанники школы, арсенала, а не только арсенала Киевичного, а и других школ Церкви, возможно, и школ футбольной области пополняли ряды со первой команды, и мы играли воспитанниками уже своими, чтобы минимально было приглашенных футболистов. Так, такой план у нас небольшой нет. До зимы мы в такому плану работаем. Ну а зимой же потім буде аналіз, як у нас получається, как мы двигаемся дальше. Господи, еще вопрос у вас. Ми знаємо, що а, люди будуть ходити на дивиться, наші тренери, а, на, наші хлопці. Однозначно. А, чи з часом? На сьогоднішній день зрозуміло. Часом, коли ми почнемо рости, коли потрібно буде щось десь міняти. Як буде політика яка? Як думаєш, тобто буде все-таки наших е... гравців більше грати в чи? Ну я думаю, що при системній роботі при роботі з часом у нас, у нас непоганий, б сказав, добрий тренерський колектив у місті. Просто я думаю, що... Не було б такого потяга, який тягне цей паровоз, не було надії, і тому багато хлопців після 16-17 років просто закінчили з футболом або грали на першій області. Я думаю, що з часом ми роботи свої заслужимо увагу і там повірять і батьки, повірять і тренери, і буде у нас нормальна співпраця. Ми відкриті до, до співпраці, до спілкування з, з усіма школами. І, і, які вітаємо, і те, щоб Максимально було і до ілоцирківці. Ну, звичайно, будемо дивитися, якщо будуть талантові хлопці в області, то звичайно ніхто не буде від них відмовлятися, тому що це одна команда на даний момент в Київській області, команда майстер. Дякую. Що випробування? Давайте Вадиму Левковичу молодой, перспективний тренер. Давайте йому пожелаємо удачі. Перша гра, Я думаю, ми не розчаровані, болельщики. Давайте пожелаем, чтобы уже в последующих мы говорили не о ничье, как о выигрыше, а о выигрыше. какого о выигрыше, Вадим Левкович? Спасибо вам большое, что, спасибо, что, что вы пришли. Взаимно, спасибо, большое. пришли. Приходьте наступно да. в субботу. До суббота в 6 часов вечера. Спасибо. Спасибо, удачи. Да, ты, ты что, всем очень счастлив? Ну, пока да.